Так, ну вот, друзья, прибыл я к себе. Все пусто, но вот хлеб. Кто-то у меня, короче, был в гостях здесь. Вот кто-то мне тут написал: все, люблю. Какой-то хороший человек приходил. Хлеба 3 булки оставил. Посмотрел тут на мое жилье-бытие. Ушел. Я прихожу, тут хлеб валяется. Пакеты сорвали. Сейчас разломал, отдал. Что? Все на месте, все хорошо. Спасибо доброму человеку. Все, я пришел, он тут надвигаться опять снег. Сейчас будем кормить, топить. Итак, будет тепло, будет уют. Так, друзья, доброго времени суток. Прибыл я, как я уже сказал, был удивлен. У меня кто-то тут в гостях был. Интересно. Год никого не было вообще. Ну что ж, хороший человек приходил, оставил хлеба. Спасибо ему. Таким посетителям я даже рад. Ну что, я прибыл на сутки. Печку затопили. Еще никого ничего не кормили. Разберем рюкзак. Так, это фотоаппарат. Мачете. Мачете. Так, сахар дополнительный. Так, фонарь. Фонарь мой. Ночничок мой, ночничок. Оп. Вот. Фонарик. Так, это пока сюда поставим. Погода, конечно, вообще ужас. Так, это хлеб себе. Так, рис увелка. Чай зеленый. Пачка макарошек. Кусок мяса. Так. Семечки. Так, я не помню, что мне не развязано, что ли? Так, семечки. Да, это семечки дополнительные. Так, тут аптечка. И хлеб вот еще. 4 булки хлеба еще. Да, 3 подарили. Ну, вообще классно. Птички меня жреть тут будут. Так. Так, радиоприемник с флешкой. Музыку будем слушать, если настроение будет. Так, тут что у меня должно быть? Powerbank где-то должен быть. Так, фонарик. Не включился, все нормально. Дома, блин, все обыскал. Куда налобный фонарик делся? Куда делся фонарик? Господи, неужто я карман не закрыл, шел, потерял. Прихожу сюда, он у меня на своем месте лежит. Не взял. Забыл. Так, это Powerbank большой. Ну вот, в сущности, все тут все. Тут у меня свитер, да, варежки дополнительно. Ну что, будем устраиваться. Печку затопили, тепло пошло. Но пока-то нагреться, эта история будет долгая. В общем, не был я 10 дней, я вроде говорил уже. Закончились у меня все праздники семейные. Дочь приезжала с внуками, с мужем, с внучками. День рождения жены прошел. Прошла моя первая пенсия. Вот. Так что я сейчас пенсионер. Что еще у меня было? Так. А все некогда было, видите. Праздник за праздником, все какие-то гости, да.
Пришел тут, конечно, голова у них. Но снега еще нет, это не так страшно. Это зимой, если их оставить безо всего-то, вот тогда обидно будет. А сейчас я им опять надаю всего и сала, и арахису, и семечек, и пшеницы. Так что они у меня, пернатики мои, заживут опять. Ну что сделаешь? Что еще такого интересного, важного, не знаю я, произошло. Ну вот витрина сегодня, конечно. Сейчас смс-ка пришла. 21-26 метров. Так это вообще ураган же для нас. 3-го, главное, сегодня. Это в ночь, наверное, было. Ну, ночью я сегодня проснулся даже от того, что все зашумело, подоконники железные забрякали. Витрина такое, это что такое? Думаю, выхожу, такой град, там дождина. Ужас все было. Это было где-то, не знаю, в 2-3 что ли это было, наверное. Так, ну ладно, что, зажигаем газ. Будем чай кипятить. Ставить чайник. Чай вскипятим, попьем. Будем что-то готовить. Давай, давай, газ, разгорайся. 10 дней стоял. А запарим чайку зелененькую. На, малины с этой. Как я? Смородину сходить настричь. Вот что. Срежем мясо, наверное, сразу. Чтобы оно тут не стояло, не текло. Позавтракал-то я так сегодня. Так себе. Да, но витрина-то сегодня ужас. Ну, вроде к вечеру как бы стихать должно. А смс-ка вон какая пришла. Так, сегодня без охотничья. Специально не взял, говорит, тащить тебя еще тоже. Это-то как разрезаться, нет? Приготовим мясо. А вот гарнир-то, блин, даже не знаю, что. Макарошки, что ли, тоже творить. Жировать будем опять, короче, сутки. Не знаю, завтра выйду, наверное, уже после обеда. Сегодня, кстати, должно примерзнуть все. Дорога, конечно, шел я вообще убитая. Сельхозпредприятие вывозило тюки, остатки с полей. Короче, дорогу кончили капитально. Но оно сейчас все застынет, да не так страшно. Мясо, мясо. Меня зять с вахты приезжает сразу ко мне. Шашлыки по мясу соскучился. Шашлыки у него на первом месте. Этот, который поближе вот. Дальний-то тут тоже шашлычки-то нифига. Там сразу под крышей готовлю место, мангал, столик, фиолик. Все, уголь, все подготавливаю. Не приезжает уже. Сам мясо, главное, заделать, все заделать сам. Не берет никогда это. Ездит на рынок, покупать грудинку специально. Сам маринует его. Сам жарит. Никого не подпускать, короче, мясо. Молодец, пацан. Так, ну вот, мясо порезали. Сейчас надо будет его поставить, тушиться. Пускай тушится, сейчас чайники вскипят.
Так, ну вот в тот раз уже сидели у меня были. Пока так. Все сносит напрочь. Все сносит напрочь, лишь бы свет в деревне не потух. Так, ну вот, друзья, мясо у меня уже вовсю томится. Так, осталось еще специи накидать. И ну и вот макарошки наконец-то закипают. Так, что-то уже прилипли. Вроде вот только что мешал. Так, с макароном недолго. Время уже полпервого, что ли? Да, 27 минут первого. Не знаю, то ли сходим куда-то, то ли нет, вообще без понятия. Но витрина там вообще ужас, что творится на улице. Я еще не хотел идти, думаю, ну как не идти, там дети-то вообще голодные у меня. Идти, говорю, надо все равно. Так, ну вот, сейчас это все. Так, специи и мясо. Так, универсалочка. Так. И перчик потом. Почему потом можно? Сейчас сразу добавить. Так, и перчика. О! Класс. Ну, запахло. Так. Макароны вы меня хоть не убедите? Ну, собственно говоря, уже можно выключить, наверное. Ну, в общем, доделываем. Пирог. Так, что у нас нет? Горячая еще. Уваливаем макарошки. Уже успели маленько чуть-чуть сродниться, как сказать. Ой, что-то я много вроде наварил. Куда мне столько одному на сутки? Вот что значит готовить на голодный желудок. Полный сковорода. Ну, будем есть без хлеба тогда. Так. Перемешать надо это все дело. Ой, ребята. Где тот хороший гость, который ко мне приходил, хлеб отставил, птица? Я бы его сейчас накормил бы. Да-да-да-да-да-да. Так, ну хватит жариться. Уже. Ну, вот окажется, что много. Съедим. Пожируем. Так. Все. Так вот. Черный дятел летает. А сфотографироваться, сняться в моем фильме не хочет. Вот какой все-таки вот черный дятел этот. Седой прилетал уже, поклевал сало свежее. Ой. Воды
прибыло. Не знаю, что тут весной будет на будущий год. Все, друзья, приятного аппетита. Так, ну что, друзья, повару я сказал огромное спасибо. Молодец, кок, умеет готовить. Так что сейчас еще, он еще сказал, сегодня чай эксклюзивный такой. Смородина, чай зеленый. Попробуем. В общем, я уже вроде говорил, что мне нравится этот повар-кок, который здесь обитает. Почему-то у него всегда так хорошо, вкусно получается. Ой, чаек тоже цвет такой приятный. Сейчас посмотрим, пахнет, нет смородины. Не знаю, вообще на улице жуть, что происходит. Если сходить так просто, вам дорожки проверить. Я, кстати, сегодня шел пешком. 45 минут опять шел. Грязь. Ни одной косули не видел. Ну, понятно, они в такой ветер, наверное, я не буду стоять на открытой местности. Их насквозь продувать, наверное. Да еще и крупа пролетала, да. Дождь, да. Короче, все зверюшки попрятались сегодня по лесам, по болотам. Ходил за технической водой. Там на болотине у меня на круглой. Все истоптано. Но я так думаю, что это кабаны, наверное, приходили. Потому что копытца видно. Ой, какой чай отменный, а. Смородина, зеленый чай. Ну, если у кого-то разыгрался аппетит, извините, я не виноват. Так что продолжаем дальше думать, идти нам куда или не идти. Слышите, что творится, да? Вообще ни одной живой души нет. Шум такой, лес гудит. Стоят, насторожились, один-то убежал. А, три. Какая пузо большая. Пошли, пошли. Ой. Какие-то они вообще пуганые. Вообще близко не подпускает. Эти где? Вот тут стоит тоже. Уже три. Вообще какие-то пуганые все. Ладно. Не буду я вас сильно пугать. Ой, красота какая.
Так, тазик я не продал. Вот этот тазик хотел продать вам. Сейчас у меня есть еще и чайник. Есть кастрюля. Есть ведро. Так что, кому надо, покупайте. Тут, друзья, вечер. 9 уже. Быстро день прошел. Сходили. Витрина, конечно, тут достал. Но сейчас вроде стихло маленько. На улице -3. Песни слушал, лежал. Часа 2, наверное. Время поставил поджариваться. Не знаю. В общем, что, до утра, наверное. Сейчас чайник вскипячу и, наверное, что-то неохота мне под одеяло залазить. Так валяться буду, наверное. Так, доброе утро, друзья. Ночь прошла нормально. На улице -4 где-то. Солнышко, бля, на хлеб вот остатки зарезать. Не знаю, чем еще заняться. Сегодня у нас дом. Дорога к дому. Время 20 минут 9. Но я еще не завтракал. Сейчас, короче, дорежу, да. Позавтракаем. Там дальше видно будет. Заварка там еще на раз осталось, наверное. Чай вкуснейший. В следующий раз буду еще раз такой сделаю. Помоем чайнички. Время 10. Как раз сутки. Что я здесь. Сегодня праздник, кстати. День единства. Единения. Всех с праздником, друзья. Ну а я собираюсь домой. К жене на праздник, так сказать. Девочка моя с ним тоже дома. Вот они, пернатики. Не беспокойтесь, не пройдет 3 дней, с 4 я прилечу к вам тоже. Так что техническая. Какие-то тучи надвигаются. Снег, что ли, собираться? Так, ну вот, друзья, все, наверное. Вроде все сделал, пошел выкладывать рюкзак. Да, пойду домой. Да, 10 часов. В общем, удачи вам, здоровья, любви. Пока.